Семья для обоих полов. Долг и ответственность в отношении мужа и жены. Смотрите, семья для всех людей это разные понятия. Но основной массовый смысл создания семьи это выживание в социуме. Помним, да, в Советском Союзе семья это ячейка общества. То есть все совместное выживание в обществе начинается с семьи. По сути, это уровень Муладхара чакры. Так создается семейный эгрегор. А вот то, насколько эгрегор преуспеет в дальнейшем своем развитии по частотам, или там в чакральном диапазоне, насколько будет вот эта сущность развиваться, зависит уже от каждого члена этого эгрегора. Но основная функция семьи это дети и их комфортное существование. То есть дети это ваша дань роду. То есть мы как бессмертные сущности воплощаемся, и за наше воплощение мы с родом должны рассчитаться. Мы на Земле здесь несем не только свои задачи, да, личностные, но и родовые. Так вот, дети это ваш вклад в род, внутри которого вы родились. И только полноценная семья может дать детям это. Сейчас мы что имеем? Вот эта паразитическая западная модель существования, она транслирует нам, что семья это не модно, что функции там, семьи устарели и так далее. Вот это все очень ошибочно. Все вот это понимание долга и ответственности вытекает только из уровня частотного диапазона, на котором данный эгрегор будет функционировать. Есть ведические трактаты о том, как должна выглядеть идеальная семья. Эти трактаты выдают некий набор правил, которым нужно следовать в отношении друг с другом внутри семьи. Но все эти правила не имеют большого смысла для семей, которые не развиваются выше уровня манипура чакры. То есть это семьи, где нет любви. А таких семей, к сожалению, большинство. Поэтому все эти правила этими людьми, они воспринимаются неправильно. Правила начинают восприниматься, как вот некое «я должен» и «он должен». То есть как долг или даже рабство. Поэтому, когда я начинаю людям описывать некую идеальную модель взаимодействия, они часто воспринимают это в штыки. Женщинам, например, кажется, что как-то много у них, что они должны чего-то делать там, да. А у мужиков есть протест там против того, что они, должны содержать семью. Вот поэтому тут, мне кажется, нужно идти немножко с другой стороны. Нужно, чтобы внутри пары вы прежде всего были друзьями. Чтобы у вас были одинаковые интересы. Если ваши интересы сходятся, это хорошо. А если у вас, интересы только на ваших детях, значит, высоких отношений там не будет. Следующий вопрос. Любовь, влюбленность, привязанность. Их положительные стороны. Но любовь, влюбленность и привязанность это чаще всего плоды вашего взаимоотношения в прошлых жизнях. То есть была какая-то связь в прошлом или некий духовный замысел. И на уровне этой связи было наработано много позитивной энергии. Эта связь прошла через посмертие, и когда эти два человека встречаются, один из них или оба начинают подключаться к этому источнику позитива. И в процессе жизни совместной происходит выравнивание этого потенциала. Но также любовь является неким клеем, который связывает двух людей для того, чтобы получить тот или иной урок.
Люди не хотят отрабатывать кривизну своих личностей. Ну, кто захочет выслушивать от другого о своих несовершенствах? Вот. Только человек, который понимает о духовном росте, да, о каких-то высших принципах. А большинство людей нет, им это не интересно. Вот. Никто не хочет говорить, когда тебе постоянно указывают на то, что тут и тут что-то сделал неправильно. Никто не захочет. Только любовь или духовное понимание значимости этого опыта заставляют таких людей быть вместе. Только это может заставить человека наступить на свою личность. То есть, подрезать свое ЧСВ. Вот. И в этом смысле вот люди, они как бы связываются любовью и начинают друг друга терпеть, друг друга подравнивать. Вот. Люди, которые понимают, что вот эти взаимоотношения, вся вообще жизнь на Земле, это работа духовная по совершенствованию, в том числе личности, они своего партнера воспринимают как некий точильный камень, да, для ножа, когда он делает тебя острее, лучше делает, когда ты при взаимодействии с человеком, с близким, становишься лучше. Понятие измены в общечеловеческих отношениях. Так, смотрите, когда двум людям хорошо вместе, там ни о какой измене и речи быть не может. Там может возникать лишь интерес. А как там с другим партнером, да, например. Вот, и само это предостережение религиозное от прелюбодействий, это предупреждение лишь от этого. Вот. Но когда один партнер не удовлетворяет другого в той или иной степени, вот тогда и возникают измены. Часто одному хватает, а другому нет. И вот когда другому не хватает, да, он ощущает, что что-то не то. Когда в жизни все то, и когда все устраивает, то там и ни на какие измены не тянет. Но даже это жесткое табу в различных там религиозных общинах, оно тоже далеко не всех останавливает. Что уж тут говорить о людях социальных, которые не отягощены подобными запретами. И тут речь не о каких-то там недостатках в сексуальных отношениях. Если люди устраивают друг друга во всем, кроме секса, то они очень скоро подстроятся друг под друга, как правило. Если же их устраивает только секс, долго такие отношения не продержатся. В идеале люди должны вместе идти по жизни и думать не только о своих детях, но и о своем духовном развитии. Если люди не делают этого вместе, то тот, кто развивается, рано или поздно обгоняет другого в развитии. И ему просто становится с ним неинтересно. Им двоим становится вместе неинтересно. И их взаимоотношения уже неинтересны духу. В них нет смысла. И их начинают связывать только дети. Когда люди ко мне обращаются там за советом по каким-то проблемам, я, как правило, делаю все возможное, чтобы там понять друг друга. То есть смысл в том, чтобы друг друга понять. И семью надо стараться сохранить. Но говорить, что я там однозначно против разводов, я тоже не могу. То есть я не против разводов, но только в том случае, когда дети не страдают. Если люди страдают от того, что они живут вместе, и не получают от этого никакого опыта, зачем им жить вместе?
Очень у многих людей отношения друг с другом улучшаются после развода. Но это о чем говорит? О том, что не так уж это и плохо. Вот. Нужно понимать в то же самое время, что семейная жизнь – это тяжкий труд. И многие, сталкиваясь с ним, хотят его бросить сразу. Это тоже ошибка. Люди думают, этот партнер плохой, я найду лучше. Вот, то есть, когда вы смотрите с этой позиции, поймите, не найдете. Пока сам лучше не станешь, ничего не изменится. Потому что мир абсолютно справедлив. На момент сейчас ты достоин только такого партнера. Если ты бросаешь эти отношения, то поверь, следующие отношения будут еще хуже. Мы привыкли к чему? Вот один мешок нам нести тяжело, да? Тяжелый мешок, 50 килограмм. Мы берем его и на 2 маленьких, скажем, разбили и уже там частями их тащим. Вот. Но по жизни не так. То есть не хочешь нести один мешок, да, понесешь 2, значит. То есть один мешок бросил, да, говоришь, нет, я не понесу. Тебе 2 накинут. 2 не хочешь нести, 4 тебе накинут. И так до тех пор, пока ты как бы не поймешь, что это твои мешки, их надо тащить. Поэтому какой-то человек, когда начинает вас учить о том, что семья это там пережиток прошлого, сейчас я наблюдаю уже и такие учения. Просто этот человек ничего не понимает в духовном развитии. Это модель, которую пропагандируют вот сейчас законченные эгоисты, которые не готовы работать над собой. Это не касается одиноких людей, которые не могут найти себе пару. Я говорю о людях, которые говорят, отрицают значимость семьи, и которые не хотят. Так. Вопрос по Карлосу Кастанеде. У него в книгах упоминается такое понятие, как потеря человеческой формы. Интересно, что под этим подразумевается и зачем это нужно? Вот это понятие потери человеческой формы, оно напрямую связано с понятием пузырь восприятия. То есть это нечто, что заставляет тебя воспринимать мир так, как ты его воспринимаешь. И этот самый пузырь восприятия, он разрушается только после смерти. То есть только после смерти ты можешь стать кем-то другим. А после смерти самое главное, что мы теряем, это мы теряем нашу личность. Вот. Поэтому вот эта вот потеря человеческой формы, это следствие работы по уходу от чувства собственной важности. То есть, которое делается с помощью перепросмотра. Это отказ от своей личности в каком-то смысле. То есть это то, что мы думаем о себе самом. Это наша уверенность в том, что мы вот такие, какие мы есть. Но самое интересное в том, что для того, чтобы отказаться от своей человеческой формы, нужно вначале ее очень хорошо увидеть. А сделать это можно только с помощью серьезной работы, по перепросмотру. Это вот как раз то, что я иногда называю увидеть в себе говнюка. Когда вот вы по большому счету начинаете погружаться в перепросмотр, по-честному, глубоко, вы углубляетесь и вы понимаете, такие вещи, что вот это вот ваши обидки какие-то там, еще что-то, это, по большому счету, мышиная возня просто. Суета мирская. И когда вы над этим всем поднимаетесь,
вы вот за эту человеческую форму и выходите. То есть, ну, сам такой термин непростой для понимания, но у самого Кастанеды, когда полностью читаешь, это как следствие вот всей вот этой работы, ну, то есть базовая практика, там перепросмотр. И вот следствие всей вот этой работы, она и приводит к потере вот этой человеческой формы. Вот, кстати сказать, вот этот процесс потери человеческой формы хорошо, ну не то что хорошо, но он показан в фильме «Игра престолов». Вот где вот эта вот девочка Ария Старк обучается там в Ордене Безликих. Так вот, там вот посмотрите тоже, только став безликим, ты можешь надеть любое лицо. И также только став бесформенным, ты можешь принимать любую форму. То есть, когда ты отказываешься вот от этой человеческой формы, по сути, ты осознаешь, что ты бессмертное существо. И вот те некие стереотипы, которые навязывает тебе, ну, социум, да, как вот нечто человеческое, оно тебе на самом деле мешает. И действительно, очень многие вещи становятся возможны только когда ты, ну, вот эту форму теряешь. В индуистской традиции, ну, это называются дважды рожденные. То есть это момент, когда эго умирает. Но когда оно умирает, да, там рождается нечто иное. Нечто иное, оно уже за человеческими понятиями. Вопрос, почему на проекты набираются 12 человек? Что дает цифра 12, ведь у Иисуса было 12 учеников. Почему 12? То есть 12 это устойчивая форма для существования эгрегора. Ну, вот, в современных условиях, в эту кальку, так сказать. Каждый человек несет 1/12 от целого. У нас вот сейчас каждый человек рождается под одним из 12 знаков зодиака. То есть весь как бы год это некое целое. Вот. И вот эти вот 12 ключевых понятий. Вот у нас в клубе наше занятие так построено, что создается групповой эгрегор, через который ученики гораздо быстрее воспринимают информацию. Поэтому наиболее эффективно заниматься, ну, вот, именно в таких группах. Но отсюда же возникает и вот это требование. Следующий вопрос. Намерение. Что это такое? Начальная и конечная точка. Так, ну смотрите, вот намерение это очень важно. Вся тонкоматериальная работа, она делается именно в вашем намерении. Вот понятие намерения очень магичное понятие. Вот вся алхимия пропитана этим понятием. Правда, там оно называется по-другому. Намерение это то, почему течет ваша сила. А намерение ваше, его нельзя усилить. Намерение, оно отдельно, а сила отдельно. Но без намерения сила не потечет. То есть мы работаем там на нижнем дантяне, да, для наработки силы. Но чтобы эту силу направлять куда-то, нужно намерение. Вот. Сложность в том, что когда вот, людям рассказывают о намерении, у них создается иллюзия, что они понимают, о чем им говорят. Потому что на уровне слов им все вроде бы понятно. Но часть понятий в их сознании подменяется их недопониманием. Поэтому для того, чтобы это действительно понять, нужно начать видеть намерение.
научиться его чувствовать, научиться его отделять от других своих действий. Поэтому вот то, что я сейчас буду говорить, послушайте меня максимально внимательно. И попытайтесь прям, меня понять, усилия сделайте для того, чтобы меня понять. Вот первый этап – это ваше внимание. Вы ходите по миру, да, и направляете ваше внимание то в одну, то в другую сторону. Когда вам что-то становится действительно интересно, в вас начинает рождаться жажда творчества. Вы начинаете что-то желать сделать. Когда вашему желанию что-то сделать ничего не мешает, вы разрешаете себе это сделать. Первое, что рождается, это ваше намерение. Ваше намерение – это часть вас, точнее вашего духа. Это ваша божественная часть, и она вполне материальна. Намерение человека можно чувствовать, и за него человека можно даже схватить. На выездных семинарах я это иногда показываю. И то есть это можно увидеть даже на уровне физического тела. Есть тонкая грань между намерением и вашей какой-то хотелкой. Люди очень часто путают эти понятия. Даже те, кто учит о намерении. Упрощенно говоря, намерение – это ваш реальный шаг к достижению вашей цели. Точнее сказать, когда вы делаете действительный шаг для материализации вашего желания, вы прикладываете намерение. Намерение, можно сказать, это ваше действие в чистом виде. Намерение – это то, что находится за временем. Это то, что не принадлежит нашему миру. Вот большинство из здесь сегодня присутствующих могут подтвердить тот факт, что как только они формируют намерение, скажем, поехать на тот или иной наш семинар, их тут же начинают включать в тонкоматериальную работу. По ним начинает течь сила, потоки, состояние. Почему? Потому что они сформировали намерение поехать на семинар. И тот, кто это понимает, делает свой первичный взнос как можно раньше. Потому что в этом действии точно будет намерение. То есть ты деньги заплатил, все, значит, ты точно поедешь. Ты же не хочешь терять деньги. Это твой шаг. Так вот, на уровне духа часть тебя, она уже на этом семинаре. Ты уже сделал шаг туда. Так вот, ваша задача научиться выделять вот это намерение в чистом виде. Потому что вся вот эта тонкоматериальная работа, все вот эти магические воздействия, они делаются намерением. Так, дальше давайте. Меня интересует сновидение. Сейчас популярна тема контроля своих снов. А нужен ли этот контроль? Во сне с нами говорит наше бессознательное, зачем его контролировать? Не лучше ли внимательно смотреть и стараться расшифровывать эти послания? Когда речь заходит о контроле какой-то из своих функций, это всегда нужная вещь. Потому что по своей сути речь идет о познании самого себя. Познай себя, и будет с тебя. Все. Познавая себя, ты познаешь вообще все. Потому что наверху, то и внизу. Что снаружи, то и внутри. Так вот, контролировать бессознательное, его невозможно. И никто к этому не призывает. Ваше подсознание – это по своей сути интерфейс, взаимодействие со Вселенной. Или с Богом, или с Духом.
Ну, там в разных традициях это по-разному называется. Так вот, свои сновидения можно сравнить с телевизором. И когда говорят о контроле своих сновидений, говорят о контроле над телевизором, а не о контроле, ну, над транслятором телепередач. То есть представьте, ну, что сейчас вы смотрите на своем телевизоре только один канал, а там у вас их 1000. Но для того, чтобы их смотреть, да, тебе нужно научиться переключать эти каналы. И на некоторых каналах идут передачи, которые будут, ну, тебе более понятны, более интересны. Вот. А дальше может выясниться, ну, что это вообще не телевизор, а компьютер, у которого есть множество других функций. Так, дальше. Как работает цайцзицуань энергетически? Что происходит с людьми, как идет воздействие между ними? Но что происходит с людьми и как идет воздействие между ними, мне, честно говоря, не совсем понятно. Это что за вопрос? Но вообще вот этот тайцзицуань, да, это человек через тело приходит к восприятию тонкоматериальных процессов. Там основной смысл в том, чтобы начать наблюдать за своим телом. И через это наблюдение выйти на понимание того, как телу, ну, вот что-то делать легко, а что-то сложно. И через это понимание выходишь на понимание того, почему так происходит. То есть на осознание более тонких процессов, которые стоят за телом. Вот. Но это путь такой кропотливой работы, которая приводит к пониманию. Вообще вот эти вот все цигуны, вот эти тайцзицуани, эти все вот эти восточные направления. У них проблема в том, что для русских и тем более для европейцев этот путь чаще всего не подходит. Но это путь, который подходит трудолюбивым японцам, да, и китайцам. То есть эти расы, они склонны к кропотливому труду. Для русских же этот путь, ну, он кажется очень медленным и нудным. Поэтому, когда людям показывают позу дерева и говорят, ну все, ребят, давайте, стойте. Вы приходите, да, на занятие, он говорит, вы час стоите в позе дерева. И так месяц. Вот. Но до конца месяца очень немногие выдерживают. Так, ладно. Следующий вопрос. Бесконтактный бой как происходит энергетически? Так, ну, идет воздействие на тонкоматериальную структуру человека. На те тонкие структуры, которые предшествуют любому физическому движению. Идет воздействие. Так называемые, ну, базовые образы. Можно также сказать, что там идет работа с намерением противника. Ну, на очных семинарах я эти вещи показываю все. Вот, ну, говорить об этом, ну, смысла нет большого, это вообще показывать надо. Потому что я очень много слов скажу, но вот ребята, которые, ну, просто эти вещи, ну, пробовали, да, на себе, ну, вот они подтвердят, что говорить тут бесполезно. То есть, пока ты не попробуешь сам, не по это, ты ничего не поймешь. Так, дальше. Цигун, разные формы, как работает, откуда берется энергия, почему аккумулируется, какие этапы развития этих процессов.
Но вот энергия или сила, но она берется откуда? Оттуда, где ее неограниченное количество. По крайней мере, по нашим меркам. Это, ну, вот наш социум существует в рамках жесткого ограничения там, энергии в силу нашей ущербности. Мы просто не умеем ее брать оттуда, где ее полно. Человек постоянно подключен к океану энергии. И когда ему нужно, он может эту энергию оттуда брать. Берет он эту энергию через свой нижний дантянь. Поэтому в цигун нижний дантянь называют достаточно часто океаном ци. В цигун, ну, работа идет через форму. То есть тело принимает какую-то форму, и эта форма начинает заполняться. Так же, как и в асанах йоги. Так, дальше. Йога. Откуда берется энергия? Какая энергетическая работа происходит? Принципы, этапы. Но энергия и сила берется оттуда же, да, я только что об этом рассказал. Но вот йога сама по себе это более сложное понятие, многоступенчатое. Поэтому, ну, тут нужно, ну, вот, понимать о самой йоге. То есть я в свое время достаточно серьезно занимался йогой, даже был там инструктором, вел свои группы. Поэтому о йоге я знаю, ну, не понаслышке. И вот сейчас развелось много всяких направлений в йоге, но вот лично я признаю только классическую восьмиступенчатую йогу, описанную Патанджали, да, в сутрах. То есть это классическая восьмиступенчатая йога, ее, ну, можно разделить пополам. То есть первые 4 ступени, ими занимается хатха-йога, а 4 высшими ступенями занимается раджа-йога. И они неотделимы друг от друга. Вот как бы вот эти названия, вот эти понятия я принимаю. Все остальное, вот сейчас кто во что горазд, каких только йог нету. Это уже, ну, какие-то ответвления непонятные, ну, лично мне традиции. И там очень много, ну, уже авторы сами привносят. То есть это, ну, новодел, можно сказать. Так вот, хатха-йога – это по своей сути работа с нижним дантянем. Первые 2 ступени – это духовные принципы – яма-нияма. То есть раньше без освоения этих принципов адепт, ну, не допускался к освоению следующих 2 ступеней. Это асаны и пранаяма. То есть пока, ну, вот адепт не утвердился вот в этих понятиях, там, правдивость, непричинение вреда, да, и прочее, ему вот эти асаны и пранаямы никто не показывал. Когда он утвердился, когда он всем доказал, что вот он такой, его начинали учить. Так вот, асаны по своей структуре, они очень похожи, ну, на цигун. Это тоже работает форма. Отличие лишь в том, что в цигун больше динамических форм, а в асанах они статические в основном. Вот. Верхние 4 ступени – это раджа-йога. По сути, это как раз то, чем мы занимаемся в нашем клубе, ну, вот, на практиках старших курсов. Можно сказать, что мы и йогой занимаемся. Так, ладно, дальше. В книге «Второе кольцо силы»
Карлос Кастанеда говорит о том, что если человек имеет ребенка, то этот ребенок забирает острие его духа, и человек становится неполным. Ага. Так, смотрите. Вот все, что есть у человека, вообще вот, по большому счету, вот, все, что есть у человека, это его внимание. Больше у нас ничего нету. Только внимание наше. Кроме тела. И то, что за телом. То, что у нас есть постоянно даже. Вот тело у нас забери, а внимание все равно останется. Так вот, если у человека появляется ребенок, часть его внимания уходит на него. То есть дети, они пожирают наше внимание. И вот это вот ваше внимание запитывает вашего ребенка. И дети, вот, которые уже начинают соображать, да, они этим очень активно пользуются. Ему плохо, он раз там звонит маме. Все, мамочка запитала. Вот, по сути, это то, что дает ему часть вашей силы. И как бы чем больше мать любит своего ребенка, тем он становится более нервный, капризный, избалованный. Это как раз связано с тем, что происходит с человеком, когда по нему начинают идти дополнительные потоки силы. И большинство из вас это ощутили на себе, когда проходили в клубе проект Нижний Дантянь. Когда внешние потоки идут по вам настолько сильные, что для вас перебор, вы тоже становитесь очень такими капризными. Вот эта вот сила, она опьяняет вас, вы лезете как бы туда, куда не лезли до этого. Борзеете. Так вот, Кастанеда, пытается сказать об этом только, своими словами, в рамках своих терминов. Еще там такой момент, учтите, что там дается не всегда столько вот какая-то мысль или парадигма, сколько там еще выполняется задача, как заставить адептов вот это делать. Вот он говорит, вот есть так и так, надо делать вот это. И вот когда адепт вот это делает, ему вот в рамках этой модели проще это делать. А когда человеку вот объяснить вот это, я вот сейчас объяснил внимание, там еще что-то, это все. Внимание, все, понятно. Все, и никто не будет делать этого, никто не будет отпускать своих детей. Почему же я же объяснил, все доступно, это что? А когда вы читаете Кастанеду и вам говорят, не заберешь свое как бы внимание, да, у детей у своих, все, не будешь ты магом. Отдал свое острие силы. И все, там уже отношение совсем другое. И так как бы не только в этом понятии. Вот когда вы понимаете, что там цель еще заставить адепта делать что-то, там, начинаете лучше понимать его.